Вітаю поціновувачів шоу бізнесової смокоти під назвою Ікра! Сьогодні я, Андрій Кіше, дам вам можливість насолодитися такою інформацією. Яке дике випробування чекало на учасниць рояль кастингу, Із думками про якого кумира відзначала Джамала творчий день народження мені подобається, що її історія десь схожа з моєю. А, то есть она из простой семьи, она победила на конкурсе, она всю жизнь посвятила и посвящает себя музыке. На каком конкурсе необык нервуются чаревни-женки? Я знаю только одно, я опаздываю в жюри. Понимаете, друзья, мне некогда говорить об этой ерунде. Нет, Какую я... женщину мужчина захочет выбрать, такую выбирает. Он не смотрит да. на цвет ее волос, он смотрит на ее глаза. Это Правильно? На глаза еще, ребята, еще на секрет. Еще, смотрите, вот раз, І от, пошуті, раз разі можна. От. У реаль-кастингу взяла участь чергова красуня. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь, які шокуючі несподіванки випали на її долю. Рояль Кастинг триває. Із красунь, які зареєструвалися на його сторінці в Фейсбуці, обрано чергову учасницю. Аби перевірити кмітливість та фотогенічність дівчини, ікра влаштувала їй несподіване випробування, яке саме дізнавайтеся просто зараз. Це, мабуть, Маша, модель. – Здравствуйте. Меня зовут Денис. Відучий канал М1. Uh, Ми з вами договарівалися. Сьогоднішній зустріч. Да. Давайте немножко поговоримо. Пообщаемся в такой непринужденной обстановке, да? Давайте. Пойдемте. А можно на ты сразу? Можно, хорошо, согласен. мар скажи, сколько ты в модельном бизнесе? Пять лет. Пять лет? Да. Как родители относятся к этому? Мама всегда мечтала, чтобы я была моделью. Ну, вообще, в данный момент я фотомодель, Вот. Фэшн нет, потому что рост не позволяет. Мама довольно держит кулачки за меня. Хорошо, а ты, это твой основной вид деятельности или же Нет. хобби? Это мое хобби. Вот. Основная деятельность – это я конструктор-дизайнер мебели. Вот. Ну, готов, готовлю мебель под заказ. Вот. Также учусь. То есть, в КП. Где учишься? В КПИ, инженерно-химичный факультет. В этом году я заканчиваю его. Вот у меня 18 июня защита диплома. Вчера была предзащита. Защитили. На подлинность диплома проверили и прошла. Вот. Держу кулачки за себя, и чтобы мои тоже студенты вы сдали все тоже, потому что все волнуются. Ну, да. Я думаю, что сдадите со стороны вот, подруг. Есть какая-то зависть, или в основном все, все тебя поддерживают? Вот чувствуешь ты с их стороны какой-то вот, подковырки, а, свой адрес? На самом деле нет, потому что, как говорится, много друзей не бывает. А, Может... а сколько у тебя друзей? Настоящих, настоящих? проверенных? Проверенных два. 2. Да, это моя родная сестра, близняшка, и моя лучшая подруга ее зовут Марина. Близ, можешь передать привет? Да, Анечка, привет. Кто из вас старше? Я на 15 минут. На 15 минут. А сейчас мы можем сравнить, <сёк> <сёк> действительно ли они похожи, настоящие близняшки? Привет, Макс. Привет. Все, чем занимаетесь да? тут? Берем сейчас. Привет. Маша, Максим. А, Привет. сильно заняты? Мы девочку заждались, уже все психуем, хотим в туалет поесть, нету модели у нас. Еще ну помнишь вот эта тема для М1, нам подснять надо? Ну так пытаются? мы сейчас быстро да. подснимемся за место девочки. Серьезно? и все. А вы что, умеете? Что а что надо, говорите. Вот, так класс. Ну нормально баба... по времени? Не, не, у нас есть, мы уже да? все сняли, у нас уже… Вам если есть время, давайте. Что так, надо, говорите. Мы а, можем. ну класс, пойдем. пойдем. Как зовут? Маша. Маша, Макс. Слушай, круто. А ты модель, да, или кто-то? Да. О, класс. Скажите, что надо. Короче, смотри, сейчас. Я достану Нет, я нас э, надо отыграть, типа, животный мир, всякие лебеди, mm -hmm. все это основное. И модель, которая опаздывает, она должна, короче, поизображать разных животных, но очень круто, чтобы это было так, грациозно. Как Костин Пауэрс. смотрел. Вот, поэтому, поэтому, поэтому... Давай, в общем, это иди сюда. Фото или видео? Не, фото, фото. Фото. Да. Окей. Там пер первые надо будет оскал тигра показать. Так Хорошо. полностью, чтобы сейчас. Вы говорите мне, что сейчас показывают. Давай, присядь как-то, ну, то есть по животному чтобы это все было реально. О, да давай, подожди, подожди. А теперь, ну, рыкни реально, чтобы так вот-вот-вот. О, давай, давай, давай. Да. Супер. Хорошо. Легкая походочка пумы такая, знаешь, такая вообще совсем такая бэби пума такая идет. М -м, только начнет пониже, пониже. Да. Давай, иди на меня. Сексуальненько, так сексуальненько. Да, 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 я пум, а я вас всех зарежу своими пальчиками острыми. Э, не, не. Смотри, пройдись оттуда, ну так, активненько, только иди. Так, давай, давай, давай. Звучок какой-то сделай, чтобы отстрал был. Давай, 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 давай. Хорошо, хорошо, молодец. У нас там еще на лан типа э, сможешь на четвереньки стать? Да, только желательно, если что? я другое Ну, снимешь. Что да. Снимай, молодец, хорошо получается. Только ну типа в лице больше еще, чтобы экспрессии. Ну нет, я думаю справишься. Меня можно не стесняться, я фотограф. ты сейчас лань, и просто надо будет как-то красивенько стать, там как-то изогнуться, там, ну, чтобы совсем. -то... Хорошо. Выражение какое? Э -э выражение забитой жертвы такой, но сексуальной. Хорошо. О, давай, отлично. Лебедь за... Так, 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 так. Стоять. Не, ну ты сейчас такая, лань... ну, грустинку, грустинку в глазах такой еще, знаешь. Да, отлично. Хорошо, теперь нам на? А есть там у нас типа фламинго какая-то одежда такая, что? Ну. Сейчас воду. Только не за головой же? Ну, ну, сейчас посмотрим. Как водичка? Я привыкшая. Вверх, ты знаешь, можешь подкинуть сейчас. так мне глубже надо встать. Ух ты, какая тут грязь. Нормально. И секси, секси, по сексуальному. Давай. О, молодец, молодец. Вот. Теперь поджимай. На одной ноге стоя, одну. Да, Макс, ну я думаю, хватит испытывать нашу модель. Выходи, машин. Выходи на сушу. Ай, да Машка. Ай, да, молодец. Слушайте, всем сейчас доказала, что из любой ситуации может выйти сухой. Может, значит, настоящая модель, настоящая фотомодель. Ты доказала, что сама творишь свою удачу. Сама создаешь свою удачу. Молодец, и я думаю ты получаешь, на самом деле это все было розыгрыш, это был розыгрыш, на самом деле была проверка, ты ее прошла на все 12 баллов, ты прошла ее отлично, я думаю, все родственники сейчас с тобой могут смело гордиться, давайте еще раз покричим, поаплодируем, Машка, молодец! <laughs> давайте фото на память, наверное, со всеми, да, со всей съемочной группой. А наші телеглядачі зможуть дізнатися подробиці рояль кастингу в інтернеті, відвідавши сайт, який ви бачите на екрані. Лише невеликій кількості інформації, що лунає із вуст «Селебритіс», можна довіряти. Проте іноді зірки говорять такі смачні речі, у правдивості яких не доводиться сумніватися. Та чи варто це робити? Дивіться далі і робіть свої висновки. Зазвичай знаменитості обожнюють привертати увагу змі та прихильників до визначних дат, що пов'язані із творчістю. Проте існують артисти, яким не потрібен зайвий привід для піару. Для таких співачок, як Джамала, найкращим подарунком є можливість подарувати радість прихильникам і висловити вдячність своєму творчому колективу. Кесно ж, безусловна команда. На да? тостці э, люди всі за кадром, але я більшою про них можу говорити, тому що за два года. Именно за два года сотрудничества, в мае ровно два года сотрудничество мое с продюсером Игорем Тарнопольским. я могу сказать, что за это время сделано огромное количество всего. Э, Выпущен альбом, выпущена версия э, DVD концертного альбома, который транслировался на М1 успешно. Э, то есть, э, ну, очень много сделано. Про творчие переконания спевачки у шоу-бизнесовой тусовки давно ходят легенды. Если дивы перед выступом больше Вечерею та дороговизною сукні, то джамала міскує про головне музику. Ви мені лучше лишню воду в не поставте, ну поставте хороший звук за два роки самостійної діяльності дівчина стала справжньою улюбленицею українських меломанів. В той же час професіоналізм зробив її найшановнішою співачкою і серед музикантів. Водити ребята, які зі мною уже два роки. Вот. И здорово, здорово, что они все свободны. Вот что классно. То есть у них у всех есть свои составы, в которых они играют. То есть, и это здорово, что мы свободны музыкально, мы можем сотрудничать, можем, нет. Ну, то есть но самое главное, что когда мы сталкиваемся на сцене на два часа, на полтора, на час, мы делаем, ну, несем одну эмоцию. Это важно. Иснуя думка, что кожен выдающийся артист имеет властного кумира, якому наследует. Для Джамалы нею стала легендарная француженка Мэри Матье. Вы не представляете, буквально недавно я тоже смотрела какую-то передачу. А Мэри Матье, более того, я не была фанаткой и а даже я многого не знала, к своему стыду, наверное. И более того, я даже не знала, что у нее на первом этапе была похожая прическа. Я когда увидела, ну все теперь скажеш, що я точно подгляділа в меріматі. Насправді ж, порівняння із іконою шансону може здатися звичайним компліментом. Та мало хто розуміє, що окрім схожої дороги на вершину слави, джамало із кумиром, поєднує і нелегке дитинство, і виснажлива робота над собою. Мені подобається, що її історія десь схожа з моєю. То есть она из простой семьи, она победила на конкурсе, она всю жизнь посвятила и посвящает себя музыке. То есть я еще в начале в начале как бы этого пути, но что-то что есть, да, вот, ну, нет никакой, скажем так этому подоплеке, что я там пытаюсь как-то скопировать. Ну, скорее, совпадение. Не на те, что Джамалу называют однією из найстильніших на пострадянському просторі, при створенні нових хитов она опекуется не имиджем та грошима, а тим, що її творчість принесе людям. Безусловно, я думаю, что именно во время войны были самые лучшие песни, которые поддерживали дух, да, потому что э, нужна была какая-то светлая искра э, людям, да, какая-то поддержка, потому что Вокруг був просто мрак і бедствия, бі... да не щастя людей. Я думаю, що і зараз це та ж сама історія. Все одно нужны пісні, которые немножко піднімають дух. Вона вже давно могла поїхати працювати до Лондону чи Лос-Анджелесу. Проте Джамала вірити, що потрібна саме на Україні, адже впевнилася у тому, що здатна зробити нашу батьківщину щасливішою. это было в написанні You're made of love» Ти з любові». Я четко хотела написать такую песню, которая бы говорила людям You are not alone, ты не одинок. Давай, поверь в себя, потому что ты из любви. Или смайл, потому что в тот момент, когда я четко понимала, что э, проведя такой э, свой собственный эксперимент э, за границей, когда я шла и просто улыбалась встречным, мне улыбались э, в ответ. Здесь этого не происходит. И тогда мне захотелось сказать нашим людям улыбайтесь. Кулінарії смакові якості вечері визначає кваліфікація шеф-кухаря. Шоу у ж якість події далеко не завжди залежить від професійних якостей нюзмейкера. Та нам це не завадить розслабитися та отримати задоволення від наступного сюжету просто зараз. Про те, що українські жінки є найкрасивішими, відомо давно. Проте, згідно стереотипу, вітчизняна венера повинна бути чорнявою та кремезною. Та виявляється, світ підкорюють не лише красуні класичного типу, а й навіть ті зовнішність яких винайдено у самому Голлівуді. Для початку ви, звісно, повинні конечно, мене поздравити з сувсемірним днем блондинок. Дякую. Ну ось такий праздник. в, в він один раз в рік. От і я вирішила саме в цей день провести п'ятий свой всіукраїнський конкурс Міс Блонді Блонді-2012». Найінтелектуальніші жінки це білі жінки. А ми будемо сьогодні дивитися, які вони ще розумні, тому що вони всі красиві прийшли. Всі красиві, ноги, грудасти, сексуальні, сексопільний. А ми хочемо, щоб подивитися, які в них мізки. Просто блондинки, ні более ефект, ані быстріє зазамічаються. Риже теж замічаються, замічаються бистрі, а брюнетки. Считаются почему-то более темпераменты, я с этим не совсем согласен. Во все времена блондинки были как бы и фаворитками для мужчин. Есть даже исследования психологов, когда мужчины, допустим, очень реагируют на женщин-блондинок, потому что им хочется как-то их опекать, и вот они олицетворяют какую-то там мягкость, женственность. И это очень притягивает. Если я сегодня здесь, значит, предпочтение сегодня такое, это поздравить блондинок с этим праздником. Я думаю, у них праздник так состоялся исторически, что это граница весны и лета. Поэтому мне радостно, они меняют свои платья на юпочки. Более того, э статус нашего конкурса насчет блондинок самый высокий в мире, потому что не существует ни мисс-блонди Европа, ни, блонд, ни мисс блонд мира. Я сейчас занимаюсь тем, чтобы создать проект «Мисс Блонд Мира». Сейчас ищу каких-то спонсоров на этот проект. И есть уже люди, которые готовы в Париже принять это шоу. Как не дивно, и жінки, и мужчины, що війшли до складу почесного жюри, одразу зійшлися у питанні критериев, за якими выбирают найкращу білявку Украины. Пока uh, я только видел. Хотелось бы услышать, как и всех блондинок, uh, что-то собирательный момент какой-то будет. Определю. Я уже всем девушек определю. Я в основном уделяю внимание не красоте, а вот, как вам сказать, мягкость характера, внутренняя культура какая-то, отсутствие понтов, вот это вот все. Вот я люблю скромных девушек. И поэтому, я говорю, у меня есть свои какие-то предпочтения, хотя, ну, кого выберет почетный член жюри, того и выберут. Вы знаете, у меня свои критерии, я куринки. Я считаю, что каждая женка, она должна все-таки намагатися быть натуральной. Многое, что раздражает даже вот общество и, скажем, многих обывателей, это не натуральность блондинок. Но если кто-то из девчонок сможет вот найти вот этот компромисс, этот баланс, чтобы и было очень эффектно, и в то же время, чтобы это было натурально я думаю, что именно это и победит. Наверное, параметрами 90-60-90, первое. А второе, насколько они интеллектуальны, насколько они умеют правильно говорить, насколько они могут что-то вообще сказать интересное. Заставлять высокую блондинку с тонкой талией и большим бюстом извлекать корни, ну, по меньшей мере, смешно. Я знаю только одно, я опаздываю в жюри, понимаете, друзья? Мне некогда говорить об этой ерунде. Нет, Какую вы, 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 женщину, мужчина захочет выбрать, такую выбирает. Он не смотрит да. на цвет ее волос, он смотрит на ее глаза. Это Правильно? На глаза. Еще, ребята, И еще, ребята, секрет. секрет. Еще. Смотрите, вот, раз. можна кого обирати? Брюнеток чи білявок? Питання риторичне. Проте тепер можна бути впевненим: яку жінку не обирай, головне, щоб вона була українкою, адже тоді вона напевно буде найкращою у світі. На цьому смакування подробиць із життя гламурних та знаменитих завершено. Але нагадую, що підкріпитися інформацією на нашому віртуальному шведському столі ви завжди можете на сайті m1.tv.